кафе просто полные, люди проходят, просто останавливаются, смотрят. Сегодня будет гулять, продажи пива увеличатся, наверное, в 5 раз. А в Крыму вообще туристы все отдыхают, так что здесь вообще, наверное, будет просто вообще фурор. Но тогда посмотрим ночную Феодосию и поснимаю сегодня, я думаю, будет круто. Сейчас иду в отель, я остановилась в Алых Парусах, здесь, кстати, тоже был матч, тоже было прикольно, и на самом деле никому не могу дозвониться, походу все звонят, все поздравляют, это вообще круто, конечно, удивительный матч. Тоже все смотрят, ой, там поцелуйчики мне шлют, это мне, это мне. Короче, везде сейчас футбол, во всех вообще просто, во всех заведениях, где есть телевизор, везде включен футбол. Я думаю, вы тоже смотрели. Главное, похоже на себя, долго пути я заплету волосы лентой. Не способен на покой, я вновь подам тебе рукой, прощаясь с тобой, как будто с легендой. Прольются все слова, как дождь, и там, где ты меня не ждешь, ночные ветры принесут тебе прохладу. Сейчас в отеле переоделась, одела платье и иду смотреть ночную Феодосию, и я впечатлена. Сегодня людей много, ну такое событие, это конечно. Вон, посмотрите. Конечно, бывает и такая атмосферная музыка, кафе Ванс, и такая музыка. Короче, я поняла, все столовые вечером превращаются... Не, реально, вот тут столовая была. Я серьезно говорю, вот. Я даже цены снимала. И буквально все стемнело, убрали столовую, теперь это ночной клуб. Блин, прикольная идея. Ой, рыбки тут появились. Смотрите, время 9 вечера и работает рынок, так же, как, в принципе, и в Судаке, так же, в принципе, как и в Коктебеле. Ой, думаю, что-нибудь купить Мички. Тут у ребят что-то со светом, они включают, выключают, у них что-то не работает. Там сейчас сзади проезжает поезд, народу много, и, в общем-то, какой-то кипиш. Я даже не ожидала, что Феодосия на самом деле такая. Вот дали свет шаурма, и вот этим тоже дали свет. Видите, у них тут неполадки. Зовет шаурма, говорит.
Это как-то не прикольно. Вот фанаты с флагом ходят вместо плаща. Куда он идет? Ой, тут вообще целый игровой рай. О! Все с флагами ходят. Прикольно. Божечки мой. У этих тоже гол. А днем этого всего не видно. Ой, там вообще какой-то. Нифига себе тут тусовка. Там дальше что-то. Тут какие-то шатры. Да, на фоне моря. Только море не видно ночь, потому что и музыка орет. Не, нам сюда не надо. Я понимаю, что очень темно, но хотела показать, что люди-то танцуют, гуляют. Короче, Феодосия — это какой-то город, знаете, сюрприз. Но темно, вот тут вот иду темно, как будто не хватает освещения. И люди все такие в темноте что-то бродят. Тут было бы светлее, было бы прикольнее, конечно. Хотя, что я говорю, у нас во всем Крыму темно еще пока. Сейчас запустят тест до конца все. Вообще, вот сейчас иду в темноте, серьезно. Здесь, кстати, тоже есть мои любимые штуки. Толпчанчики на пляже. А знаете, Феодосия чем-то похожа на суда в этом плане, но здесь места больше, намного больше места. Ну, посмотрим. Главное, чтобы развитие было в лучшую сторону. Где моя гитара и молодость? Не, я не старая, но просто у меня нет компании и гитариста в компании. О, тут вообще хохотушки, куча детей. Издалека миньон светится. Тут, кстати, посветлее как будто стало, чем там в начале. Нифига себе они танцуют. Кто-то, наверное, прилично денежку кинул. Раз статуи так танцуют. Или они в честь футбола сегодня выделываются. Тут тоже что-то происходит. Смотри-ка. Практически на пляже тусовка. Почему практически? На пляже, что ли, тусовка? Ну да. Помните, я сказала, тут бильярд, наверное, вечером играют. Вот, на пляже тусовка тоже. Днем тут загорают, а вечером бац! И тусовка. Феодосия меня вообще поражает. Какой-то оборотень. Ну, в хорошем смысле. Город-оборотень. Раз, и обернулся в ночной город. Прикольно. Можно сфоткаться. Прям здесь, прям ночью, прям в платье. Это просто обалдеть. Тут вообще все светит. Ой, тут одни дети танцуют. Я же говорю, детей очень много в этом году. Ну, сейчас после 12 тут, наверное. Там футбол смотрят сейчас. Играют. На второй этаж можно зайти. Ну, такой себе. Меня сманил звук. Я сюда не хотела идти. О, вот это наяривает. Я всегда думала, что в Феодосии скучно. Я здесь не была вечером, а днем всегда смотрю одни кафе и столовые. Думаю, что тут делать? Еще там, туда еще идет набережная, и там еще куча развлечений.
И, в общем, здесь пока светло. Попрощаюсь уже с вами. В общем, что я хочу сказать. Прикольно то, что наши победили. Теперь в нашей стране станет намного больше футбольных фанатов, в том числе и я. Я теперь тоже фанатею. Такой уж он этот феномен. Когда выигрывает наша команда, то, конечно же, все сразу начинают смотреть футбол. На самом деле, даже я видела, как пенсионеры там созванивались, перезванивались и говорили всем: мы выиграли, ты слышала? То есть всем было интересно. Если здесь были такие просто неимоверные эмоции у всех, когда там наши по пенальти пробили гол, то я представляю, что происходило в Москве, в Лужниках. Я представляю всю эту феерию. В общем, поздравляю всех. Такое у меня получается это экстренное видео. Я не рассчитываю, что это прям мега качественный контент. Но просто проигнорировать сей факт и не выпустить ничего я тоже не могла. И я одна из тех, кто говорила, что наши выиграют. И мне кажется, я считаю, что следующий матч наши тоже выиграют. Поживем, увидим. Поживем, посмотрим. Ну вот и все, друзья. Я с вами. Вперед, Россия!